Вже перекинули скільки 175, здається, морських піхотинців та американських з Італії до Польщі. Mm. Я розумію, що це більше символічний знак, але повідомляють також джерела про те, що можливо будуть перекинуті танки Абранс. Не знаю, в якій кількості дислоковані в Німеччині, в Польщі, Не знаю теж наскільки це правда. Тобто, це поки що лише. Такие... Это военно-политические шаги, они военного смысла не несут по одной простой причине, что Соединенные Штаты и в общем -то, и НАТО в целом заявили о том, что не будет военного вмешательства с их стороны в ситуацию в Украине. То есть на данный этап это скорее на данном этапе это демонстрационные упреждающие психологические какие-то шаги. Угу. А они все-таки несут, если ну не знаю. Ну, мы, мы не можем сказать, до какой черты пойдет Путин. Угу. То есть, в самом худшем варианте, который, в общем-то, исключать нельзя, угу. если речь идет о Третьей мировой войне, то сотня танков в Польше никакой роли не сыграет, если начнется обстрел межконтинентальными баллистическими ракетами. Поэтому, как бы, тут трудно судить сейчас их военные ценности, вот именно в масштабе такой войны. Ну, да, абсолютно. Абсолютно а ті заплановані навчання масові, які будуть теж найбільші, та, здається, там якісь сили НАТО будуть проводити теж но около всего региона, так же было заявлено, что в Украине будет заниматься обучение. Что касается учения в Украине, я бы тут, ну, тут просто совпало. На самом деле план учения был составлен еще в прошлом году при Януковиче, и, в общем-то, эти учения проводятся ежегодно, поэтому просто так совпало, что если посмотреть, поднять просто хронологию, фактически каждый год вот с марта-апреля, когда Верховная Рада принимает подобные законопроекты о допуске иностранных войск на нашу территорию. Просто в этом году оно настолько совпало с событиями, что, конечно, они несут совершенно другой военно-политический смысл. И тот факт, что НАТО сейчас, ну, по крайней мере, на данный момент не отказывается от проведения таких учений, не говорит о том, что мы, в общем-то, давайте отложим на потом, это тоже поступок и шаг со стороны Брюсселя в сторону как раз поддержки Украины. Это отрицать нельзя. Проведение учений в регионе, за пределами Украины, это тоже, опять-таки, мощная, ну, тут несет двойственную функцию. Для нас это, конечно же, поддержка Украины. То есть демонстрация Путину, что Европе есть чем броняться, в общем-то, и не исключен вариант, в общем-то, нельзя исключать вариант, что она, в случае полноценного вторжения Путина Европа примет участие в боевых действиях. Но это так, теоретически пока. На данном этапе для европейцев это тоже успокаивающий момент. Мы знаем, что в Польше впервые там за, за сколько лет они вдруг общество поменяло приоритеты и стало бояться России. То есть НАТО, в общем-то, нужно успокаивать и свое население. При Балтике та же самая картина.